Хороший друг строил себе дом по каркасной технологии, только каркас из металлокаркаса ЛСТК. Хвастался, типа, у него а-ля шикарный специалист, а получше нашей фирмы. Ну, приезжая к нему на объект, посмотреть на этих величайших специалистов. Ну, эти специалисты, что вы думаете? Кровлю обрезают по месту, прям уже смонтированы на крышу на коньке болгаркой, что является грубейшим нарушением, что в итоге привело к полной замене этой кровли, а также отстранить а-ля великих строителей от стройки и, прибегая моей помощью, завершение этого объекта. Так что некоторые строители долбоебы не знают, какой инструмент нужно использовать для разных видов работ.